Сегодня, 25 декабря, Международный отдел Национального университета кораблестроения имени Адмирала Макарова отмечают Новый год. Давайте окунемся в эту сказочную атмосферу праздника вместе со студентами и преподавателями университета. 25 декабря в Актовом зале Института автоматики и электротехники Международный отдел НУК отпраздновал Новый год. Для иностранных студентов и преподавателей администрация университета и сами же студенты устроили праздничный концерт. В зале присутствовала дружеская, можно даже сказать, семейная атмосфера. Первым поздравил студентов ректор Национального университета кораблестроения Рыжков Сергей Сергеевич. К его поздравлениям присоединился проректор Нук Трушляков Евгений Иванович, а также начальник международного отдела Рыжков Александр Сергеевич. Весь вечер гостей развлекали Дед Мороз и Снегурочка и давали скучать студентам зажигательные вокальные и танцевальные номера. Каждый из присутствующих мог поучаствовать в забавных конкурсах. Закончился праздник зажигательной дискотекой. Студенческое телевидение НУК присоединяется к поздравлениям и желает всем счастливого Нового года и Рождества.